что в имени тебе моем. Оно умрет, как шум печальный, волны, плеснувшие в берег дальний, как звук ночной в лесу глухом. Оно на памятном листке оставит мертвый след, подобный узору надписи надгробной на непонятном языке. Что в нем? Забытое давно в волнениях новых и мятежных, твоей душе не даст оно воспоминаний чистых, нежных. Но в день печали, в тишине, произнеси его, тоскуя. Скажи, есть память обо мне, есть в мире сердце, где живу я. Александр Пушкин. Признание. Я вас люблю, хоть я бешусь, хоть это труд и стыд напрасный, и в этой глупости несчастной у ваших ног я признаюсь. Мне не к лицу и не по летам. Пора, пора мне быть умней, но узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю, при вас мне грустно, я терплю, и мочи нет сказать желаю, мой ангел, как я вас люблю. Когда я слышу из гостиной ваш легкий шаг, иль платье шум, иль голос девственный, невинный, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь, мне отрада, вы отвернетесь, мне тоска, за день мучения награда мне ваша бледная рука. Когда за пяльцами прилежно сидите вы, склонясь небрежно, глаза и кудри опустя, я в умиленье, молча, нежно любуюсь вами, как дитя. Сказать ли вам мое несчастье, мою ревнивую печаль, когда гулять, порой в ненастье, вы собираетесь вдаль, и ваши слезы в одиночку, и речи в уголку вдвоем, и путешествие в опочку, и фортепиано вечерком. Алина, сжальтесь надо мною, не смею требовать любви. Быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою. Но притворитесь, этот взгляд все может выразить так чудно. Ах, обмануть меня нетрудно, я сам обманываться рад. Александр Пушкин. Подъезжая под Ижоры. Подъезжая под Ижоры, я взглянул на небеса и вспомнил ваши взоры, ваши синие глаза. Хоть я грустно очарован вашей девственной красой, хоть вампиром именован я в губернии Тверской, но колен моих пред вами преклонить я не посмел и влюбленными мольбами вас тревожить не хотел. Упиваясь неприятно хмелем светской суеты, позабуду, вероятно, ваши милые черты, легкий стан, движений, стройность, осторожный разговор, эту скромную спокойность, хитрый смех и хитрый взор. Если ж нет, по-прежнему следу в ваши мирные края, через год опять заеду и влюблюсь до ноября.